Привет. Здорово. О чем общаешься? Что скажешь? Что скажешь за Богдана Хмельницкого? О чем общаешься? вопрос какой-то есть? А? О чем спрашиваю и Я про Богдана Хмельницкого. Про Богдана Хмельницкого хотел спросить, какие преференции Богдан Хмельницкий выторговал для регистровых казаков и сколько их было? 60-тысячное казаческое подписания... войско да. выторговал. Но... Нет, но... Выторговал 60-тысячное казацкое войско. И это все, да? Нет, это не Сколько все. Сколько платили? Казаки, казакам? не было такой зарплаты но в то было. время. С них налогов не брали. Но жалование -то. Не было Реги... жалования. Регистр. Как определенно ну, не было. Паренья, Если было, то, я значит, не помню. Да. Если ты помнишь, можешь подсказать. А, ну понял. Понял, понял. Ясно. Ничего ты не помнишь. Ну ладно, давай, ты мне не интересен. Это называете, я гнался за вами три квартала, чтобы сказать, что я вам не цікавый. Я соси. С такого мое лицо мы пару дней назад, по-моему, общались. О нет, я три недели вообще а, сейчас в Киевская ну, -то область. Вашим. А место? Место Белоцерква. О, знаю такое место. Я был дальнобойщиком или два с назад приезжал в Киев. Очень хорошо у вас кормили в Белоцеркви пирожки, особенно вот на выезде к Киеву туда там, ближе. Знаю это место. Хорошее место. О чем общаетесь? История. Ой, как хорошо. Я тоже. Какую вы последнюю книжечку читали по истории, кроме учебника и художественной? Попробуем стартануть. Фу, господи. Художник... Нет, не люблю. Кроме учебника и художественной. Научные, mm. научно-популярные, документальные, мемуарные по истории. Ну, я подписанный, в принципе, я хожу в библиотеку Ломоносова, вот, uh -huh. которого, около ну, ну, последний я прочитал записи Нестера, ну вот летопись временных. Uh -huh. вот. Ну, последнее, да, две главы его прочитал. Угу. Ваше впечатление. Ой. Ну, шикарное. Шикарное что? Что шикарное? Вы сказали ваше впечатление, его шикарный развивать. текст. Чем он вам понравился? Да нет, шикарная тема, ну, развертка. развертка. все развернуто полностью. Его. Вот ада я все объясняет и mm -hmm. да. ну вы знаете а я не пробовал пробовали занимаюсь... трактат медицинский читать средневековый какой-нибудь mm -hmm. да нет не пробовал mm -hmm. это далеко от меня честно скажу не пробовал потому mm -hmm. что да эта тема далека от меня mm -hmm. я больше читаю который относится к казачеству ну именно Донской казачеству Возле А зачем вы тогда не каза... остановили читали Просто из интереса он, он, полностью все описывает возникновение казачества на Дону. Не описывает, возникновение казачества на Дону? Абсолютно верно, да. Вы серьезно? Может, вы не тут да нет, читали? Еще... Да нет, я только не решил. Нестор Литописец — это 12 век. И есть на Дону, он, когда, -то... когда -то... Так, так написано. Ибо живут на реке Ворона, Хопра и Дону. Живут люд православный. Золо и казачество. Там нету слова Чина казачества боится. у нестора литописта. Ну, да, нет, там есть такое, кстати, есть. Это даже а, доказал. Ну, угу. вы не дошли до этого слова, вы же первые да, две главы там... прочитали. Я почитаю обязательно. Да, нет, я дошел. Да нет, я дошел В до первых слова, двух главах потому, написано о возникновении казачества на Дону. Я правильно вас понял? Послушайте, вы какой-то странный. Я вам, я вам какие первые дугла? В первых вообще описано смута. Смута? Если честно сказать. У них Конечно, смута описано. описано. Повести временных лет. Да, не та, не та смута. Не та смута, которая смута, там, которая думаете, смута а там, другая какая-то смута. Этот... Вы не, не про ту смуту, там которая там описана поляки, там... Другая какая-то смута. Париска, да. Нет, это не так. А какая Абсорция же там была... смута описана? Да. Ну, когда призывали Рюрика на престол. Смута было. Царство Московье. Прямо в царство, прямо да, в царство смута. Московия. Там да. вне старолитописта написано. Да, была царство да, Московия да, призывали. Да. Да, именно, именно в Московское. Царство Московское, Рюрика призвали в царство Московское. Да, потому что он был славянских кровей. Ну да, он там был написано, что Состров Рерих. Рерих. Николай Рериха или Константин? Для начала. Какого Николая, какого там Константина Рериха, Был Рюрик, угу. вот, призвавшийся со своей дружиной, угу. разговал дружину Синельда, угу. Воевода. Угу. Поэтому я спрашиваю никогда не пробовали считать средневековые трактаты приблизительно 12 века по медицине? А что, в Средневековье была медицина? Медицины не было, трактаты были. В Средневековье Даже, и истории не, было, не мед... было, а трактат по был. Тихо, стоять, стоять. Медицины не было, но были трактаты. Ну да, в в современном было. смысле есть, слова, конечно, сказать, не было. Так я вас спросил, вы не пробовали не было, читать? Но были вы пробовали считать медицинские трактаты я средневековые? Там, что там курите, ну, вы хотя бы там... Мы курим кокосы. Знаю. Следите за влечью. Слежу. Мы кастрюли надели, кокосы Медицины обкурились. не было, но были, но были у трактаты. Я понял. Но вы пробовали трактаты? медицинский трактат не не среди, среди среди, среди средневековых считать? Подожди, но вы же сказали, что не было медицины. В современном Вы, понимании сказали, слова, конечно, медицины. медицины не было, поэтому я вас спросил, не пробовали читать трактаты средневековые, Стоп, где рекомендуют, подождите. где рекомендуют например, лягушками была, там да. лечиться Подожди, корнем мандрагоры, Медицина например. Медицина была. Даже давайте возьмем сарацинов, давайте возьмем медицину. Пробовали например, вы читать средневековый а... трактат по медицине какого-нибудь средневекового автора? Дядька, погоди, ты сказал, медицины не было... То но есть были ответа трактаты. на я вопрос простой вопрос. я получить а, не а могу. Же... Ну, а как же а как же взять средневековую, например, медицину, сарацинов, в которой вырезали бубонную чуму и тому подобное? А ты говоришь, медицины не было, но были трактаты. Но пробовали, не было. пробовали вы читать средневековый трактат по медицине? Простой вопрос. Иди, так ответа и не получил. Кто тут из нас идиот? Покажет время и подписчики. Чего только нет в повести временных лет. Главное, что там московская царь то есть, да. Отметьте себе в блокноте. В повесті временних лет є Московское царство і Донское казачество. Може і ні. Пане Віталію, на вашу думку, як історика, коли почалась війна? Яка? Росія з Україною? Росія з Україною в 20-х 20 числах лютого 2014 року. Пане Віталію, а можна я так. От е, думку вискажу. Слухаю. Таку. Я думаю, що це почалось раніше ще коли президентом був Леонід Данилович Кучма. Коли е, з островом Тузла була провокація, коли були газові війни, тоді вже мозок там в Кремлі в когось, я не знаю, не пам'ятаю, хто там був, чи Путін, чи Медведєв, у них тоді вже був план, він, верніше так вони розробляли план війни, економічної і так далі. Я думаю, що з, з того часу дочалося, але в, в істориків книжка... називається, Кучна, вибачте, Україна, що я перебив. Вибачте, що перебив, все це так, але це називається передумова війни. Війна. Датується від початку агресії, коли солдат однієї держави переходить кордон з іншою державою, це 20 числа лютого 2014 року. Ну, якщо трактується так, то можливо, але от газові війни, це економічна війна, вона не рахується істориками, що це війна. Є поняття гаряча війна, коли солдати переходять кордон. А є поняття економічна війна, там газові війни, це все такі ну, назви, які не мають дотичності до міжнародного права. А, Історики розглядають тільки конфлікт. так, Озброєний конфлікт збройний конфлікт, конфлікт називається агресією загарбницькою війною в даному О. випадку і так далі. А це все, те, що ви розповідали, це ну, все я... передумови. Ну, історики називають передумовом, ну, я рахую, що це вже була війна розпочата. Бо щоб розпочати конфлікт озброєний, треба виробляти плани. Треба їх. Ну, Дивіться, так, так само Друга які... світова війна. Сири. Наприклад, угода в Мюнхені розглядається як передумова до війни. І німці там перейшли кордон, але з Чехословаччиною і так далі. Але Друга світова війна починається в вересні місяці. З першого вересня, 39-го року. Ну, умовно, з 1 вересня, але якщо чітко, дата, коли німецькі солдати перейшли кордон Речі Посполитої. Добре, я зрозумів, як розглядають історики. Ну, якось так. Треба якось. за щось нам за щось заципал, зациплятися, якісь дати виокремлювати. Добрый, пане Віталію. Добрый, дякую. Будь ласка. Бережите себя. До побачить. Зачем сейчас в рулетку вышли? Ой, с братьями поздороваться, покрою. Это кто вот вас, братья, покрою? Вы. Я? Я? Как бы мой И папа как с мой вашей мамой вряд, вряд ли лежал. Вряд ли лежал. Да вы чё? Ну серьезно. Серьезно. Серьезно? Ну да. Все с одной земли. А, все люди-братья. Все люди-братья? Нет. Почему брат? Брат. брат Каин убил Каин брата Алле? Не помню Библию. Плохо. Иногда Плохо. почитывать. Иногда Классику почитывать. надо. Плассику Не только. Надо почитать, не только но, и почитывать, почитывать. но и почитывать. Как мне преподносили, вам не пожелаешь такого же. Ничего не понял, ну, но очень интересно продолжайте. Все, разговор окончен. Библию читать требует, шановни. Европейская цивилизация тримается на чем там? греческой мифологии истории, римскому праве и библейных заповедях. Это решта от лукавого.